19 грудня прошлого года я подал звернение на уличное освещение, порядок в До сегодняшнего дня ответы я не мои. Позавчерашнего дня исполняющим обязанности управления жилищно коммунального хозяйства назначена горба Виктория Викторовна. В связи с тем, что конкурс объявлен... Приняли участие два человека. Один человек не проходит по критериям. По второму человеку сейчас определяется с теми данными, с экзаменом, как он ответил. Будет принято решение, то есть победит этот человек или нет. Если не победит, повторно будет объявлен конкурс на руководителя управления ЖКХ. До того, как не определится победитель конкурса, исполнять обязанности управления ЖКХ будет никто иной, как Горба Виктория Викторовна. Все. Все мы знаем, что у нас в городе нет горячей воды, и поэтому мое обращение относится к тому, чтобы увеличить лимит электроэнергии в зимний период, потому что все наши жители пользуются бойлерами, и в зимний период потребление электроэнергии поэтому составляет намного больше. Поэтому взглядание прохание жена питания по лимиту электроэнергии для населения за новый период. Ясно. У зв'язку з ситуацією, що склалася навколо можливого голосування змін до Конституції на засідання Верховної Ради України, я як голова фракції радикальної партії Олега Ляшка, депутатів Жоповоцької міської ради, закликаю всі демократичні сили підтримати звернення до Верховної Ради України з вимогою призупинити повзучу заради національних інтересів через прийняття антинародних та антиукраїнських змін до Конституції України, що стосується надання Донбасу особливого статусу. А засудиты на горе в праде принято изменение до Конституции Украины, всю противоинтереса Украины, в том числе украинских парламента. Если будет необходимость и депутаты согласятся с этим, мы оформим это решением сессии. Но пока так вопрос не стоит. Еще. Я вже в третий развертаю испытание опалення квартир. У вулиці Пожежна будинків і 4. В кінці грудня 2015 року було встановлення обладнання електроопалювальної системи в чотирьох квартирах будинку номер 3 Але до сьогодні система не працює, тому що не під'єднана до електричної мережі. Весь час до сьогодні люди мешкають в холоді. У квартирі номер 2 в січні температура складала 7-8 градусів. Внаслідок чого мешканка Єременка Ганна Корнієвна зараз знаходиться в лікарні з запаленим легень у важкому стані. Не стан в квартирах будинку номер 4 де теж відсутнє опалення, і ніяких дій по його встановленню не спостерігається. Не дивлячись на те, що обладнання вже придбане, мешканці мерзнуть. хворіють діти та літні люди. Прошу звернути на цей запит особливу увагу и нарешті довести справу опалення квартир по вулиці Пожежна 3-4 до кінця, поки це ще не стало ціною людського життя. Дякую. Была проблема такая у людей, затопила горячей водой крышу, это по улице Петровского. Да? Какое-то мнение складывается о а нашем руководстве теплосетей, ну, ненормальный вообще, я считаю, подход. У людей горе произошло. Любая, даже стихия, все пытаются помочь, решить вопрос. Здесь же вопрос стоит. Люди добрые, идите в суд, подавайте, выиграйте его, тогда мы вам поможем. Ну что это за ерунда такая? Но ну, есть какие-то, опять же, определенные понятия, которые веками у нас складывались. Сбежала у кого-то, выбежала там свинья, перерыла соседу огород. Будь добр, Восстанови это дело, компенсируй. Здесь же эта труба, начинается выяснение, кто открыл этот кран, кто закрыл этот кран. Ну, ваши это проблемы. И нужно помочь, пусть обращаются до всех частных предпринимателей. Если это у людей горе, все должны собраться и помогать а не рассказывать, что идите в суд и попробуйте его выиграть. Мы все знаем, какой будет исход, и сколько это человеку нужно ходить. А человеку нужно помочь сегодня, вывести за штукатуре. Я говорю, ну если у них уже в этом предприятии нет денег там оказать помощь, ну пусть, по крайней мере, сами идут и находят людей, спонсоров, которые могут помочь этим людям. Спасибо. Ну, хочу сообщить присутствующим, в порядке внеочередного был вынесен вопрос на исполком о предоставлении гражданину, который в, этом, в этой квартире проживал, жилья временного. И единогласным решением исполкома была предоставлена такая возможность проживать. То есть исполком от себя ну, что-то потребовалось для того, чтобы защитить жилищные права этого человека, сделали, по крайней мере. Временное жилье предоставлено. Пожалуйста. Повторный депутатский запад. На мій депутатський запит номер 02 від 23.12.2015 щодо виконання часткового ремонту асфальтобетонного покриття 2016 році по вулицях Володимира Великого, колишня Червона та вулиці Лісна надійшла відповідь про те, що при підготовці проєкту рішення Жовтоводської міської ради на розгляд комісії з питань ЖКХ. Містобудування землекористування та комунальної власності буде запропоновано включити до переліку поточного ремонту автомобільних та внутрішньобудинкових доріг вказані мною адреси. Це вулиця Червоноармійська від будинку номер 90 до будинку, 94, вулиця Червоноармійська від мосту до продуктового литка Бекононенко по дорозі до школи приблизно 20-30 метрів. І вулиця Лісна від будинку 12 до будинку 18. Оскільки мій попередній депутатський запит якимось чином на розгляд комісії не потрапив і проблема лишається актуальною, прошу перше внести, винести на розгляд вище зазначеної комісії вказані аварійні відрізки доріг, оскільки саме цим шляхом рухається громадський транспорт. І друге, винести на розгляд бюджетної комісії можливість виділити кошти на виділення цього на вирішення цього питання. До депутатського запиту додаю копію попереднього депутатського запиту і копію відповіді на мій запит. Це перше. Друге, депутатський запит. Великою проблемою для жителів веселого Іванівка є те, що через наш мікрорайон постійно їздять великі грузові машини, то на яких набагато перевищує вантажопідйомність мосту, що знаходиться за магазином номер 5 в кінці вулиці Володимира Великого, Червонорміська. Біля в'їзду на міст раніше був знак, який вказував на вагу 5 тонн. Зараз цього знаку немає. А контранспорт, що прямує через міст, сам важить до 20 тонн. Плюс вантажу до 30 тонн, тобто вага перевищує вказану в 10 разів. На сьогоднішній день міст знаходиться в аварійному стані під мостом багато глибоких тріщин і розломів, пішохідна доріжка з прогнутими плитами. Якщо не вжити термінових заходів, міст може в будь-який момент обвалитися. Виходячи з вище зазначеного прошу. Депутатські комісії з питань ЖКХ, містобудування, землекористування та комунальної власності. Виїхати на місце для визначення стану, в якому знаходиться місце чи, ну, спеціальні фахівці скерувати, розглянути на комісії доцільність встановлення дорожніх знаків, що забороняють рух вантажного транспорту через мікрорайон, та визначити місце їх встановлення, бюджетні комісії розглянути можливість виділення на цю справу коштів з місцевого бюджету чи можливість залучення коштів з бюджету області, та інше, винести дане питання на сесію міської ради для прийняття рішення або усунення даної проблеми. Проблема велика насправді, тому що туди ходять і діти до школи, і батьки водять дітей в дитячий садок, щоб не дозвести до дітей. А взагалі хочеться попросити керівників підприємств, саме до кого прямують ці вантажні великі машини. Будь ласка, якось ну, попереджайте водіїв. Вони говорять, що вони йдуть по навігатору. Ну, там забо... ну, були знаки, які забороняли в'їзд. Вантажного транспорту. Бо в мене народ взагалі... Означає, е, так, ну так. Да. У е, мене народ різкий такий. Вони сказали, що будемо пробувати колеса потім не обіжавати слісти, що. І ще одне депутатське звернення до мене звернув. Щось До мене, зверну... мене звернулися пенсіонери мікрорайону Весела Іванівка з такою проблемою. Автобус номер 4 припинив ходити по маршруту, пільгового проїзду більше не існує. Пенсіонери мають потребу здійснювати поїздки до міста, щоб відвідати лікарню, зробити закупки продуктів, зробити перерахунки житлово-комунальних послуг, відвідати УПСЗМ та вирішити інші питання. В той час як на сьогоднішній день встановлений рівень пенсії набагато менше, фактичного прожиткового мінімуму. Тому, виходячи з вище зазначеного, прошу розглянути це питання посприяти у вирішенні. Пенсіонери просять мати можливість хоча б двічі на тиждень, по два в день здійснювати пільгові поїздки по маршрутах No38, що на сьогоднішній день перевозять пасажирів з мікрорайону Весела Іванівка. До, до звернення додаю оригінал заяви пенсіонерів з підписами. Ну, яким це чином ну, може якісь там льготні квиточки чи... Ну, это из той серии, что вот я хочу так. Если нет, тогда отключим газ, если нет, пробьем колеса. Проблему надо решать в комплексе. Есть проблемы, которые возникли не вчера и не позавчера, даже вы понимаете. Все здесь присутствующие, понимаете. Город действует в пределах тех условий, в которых он находится. Поэтому рассказывать, что сегодня мы должны сделать то, что не делали с десятилетиями, это практически невозможно. Вот, и завтра тем, тем более. Мало того, если мы сегодня запускаем хотя бы механизм программу СББ за десятилетия, которое не делалось хотя бы, хотя бы мы провели два семинара серьезных по СББ, то, по крайней мере, движение есть. Значит, еще раз, можно критиковать там и так далее, что мы неправильно, надо хотим завтра, желательно сегодня получить уже у нас тут развитой капитализм, но еще раз, мы реалисты, поэтому, по крайней мере, после нас, когда придут, они поймут, что мы, по крайней мере, шли правильным путем. Все. Значит, проблема, естественно, в городе есть. Проблема дорог, серьезнейшая проблема дорог, серьезнейшая проблема дорог. В программу капитального ремонта дорог запланировано серьезный капитальный ремонт дороги, которая на въезд в города. Это улица Железнодорожная. Это прежде всего задача номер один – сделать капитальный ремонт этой дороги. Делается проектно-конструкторская документация, деньги вроде бы уже есть, область подтвердила, вот эта дорога будет сделана. Дзержинского капитальный ремонт этой улицы также будет, ну и другие улицы, в том числе проезды, естественно. Сделать капитальный ремонт и текущий ремонт всех улиц города, вы же понимаете, все вы реалисты, это практически невозможно. По поводу перевозчиков тоже, вы знаете ситуацию, перевозчик по маршруту 4 вообще отказался перевозить, просто в одностороннем порядке а расторг договор. Поэтому сейчас решается вопрос, в том числе через регуляторную деятельность, решается вопрос, что другой перевозчик будет заниматься перевозками этих людей. В принципе, запрос я не делала официально, но в дополнение к тому, что на прошлом ну, блин, на заседании говорила Зинченко, -за ситуация по кладбищу. Это ситуация, которой сталкивались люди тогда и сталкиваются с ней по сегодняшний день. Я могу озвучить одну единственную цифру. На не похорон, когда той ситуации была, с людей, которые прокопали дорожку в 150 метров до могилы, взяли 3000. Естественно, без всяких квитанций, без всяких документов. Я предлагаю все-таки довести до ума то, то, что предлагала депутат Зинченко и создать комиссию по расследованию вообще работы этого предприятия и работы кладбища. Спасибо. Значит, мы обсудили эту ситуацию. Предприятие коммунальное на следующую сессию февральскую, это буквально остается две недели, запланировано действительно создание временной депутатской комиссии, которая займется проверкой этого предприятия. Потому что те жалобы, которые приходят ко мне они просто уже, ну, знаете, уже терпение закончилось просто. Когда такие вещи, когда, извините, сотрудника, скажем, милиции уже хоронят, и, и проблема у людей, когда отец дочь свою хоронит, которая умерла скоропостижной смертью, нету, нет услуги, за которую он заплатил уже денег, то это выходит за все рамки, в том числе морали. В связи с этим значит, предлагается на следующую сессию депутатская комиссия регламентная, готовьтесь пропустить через себя значит, проект решения о создании временной депутатской комиссии, которая будет заниматься проверкой этого предприятия. Серьезная проверка, потому что жалоб очень много. Очень много. То есть я обычно терплю. Значит, я как адвокат, сейчас городской голова, не делаю скоропостижных движений, потому что я прекрасно понимаю, если человека уволить и человек восстановится через суд, что было уже с двумя людьми, то потом эти деньги <кхех> должен будет заплатить тот, кто подписывал распоряжение об увольнении этого человека. А если зарплата в среднем 10 тысяч в месяц, то 10 месяцев будет судиться человек, 100 тысяч на минуточку. А кто не знает, для того, чтобы уволить закона, ну, поверьте мне, это надо очень сделать все красиво. Потому что уволить закона, это очень сложно. Если человек не допускает, на работу пьяный не ходит, прогулы не делает, уволить его практически невозможно. Доказать это невозможно. В этой связи скоропостижных движений они делают. Но депутатская комиссия, которая будет создана, должна будет проверить это предприятие. Это касается других предприятий. Если будут явные жалобы на работу предприятий, того или иного, значит, будут создаваться депутатские комиссии. Кроме того, хочу озвучить здесь идею, та, которая уже реализована в Киеве. Значит, будет создана жилищно-коммунальная у нас инспекция при исполкоме города Желтое Воды решением сессии для повышения контроля качества услуг коммунальных предприятий будет создан орган общественный с привлечением общественности для контроля за деятельностью коммунальных предприятий. Это будет закреплено в сессии. И таким образом общественность будет контролировать деятельность коммунальных предприятий. Только так. Так, как это делается сейчас в Киеве. Там инспекция, набираются волонтеры, они контролируют работу этих предприятий коммунальных, пишут, фиксируют факты, обращаются, подают на советы, на исполкомы соответствующие документы, и потом принимается решение. Вот так это будет и у нас. Потому что бегать за тракторами городскому О. голове, ну это уже даже, ну можно какое-то время побегать, можно, но в принципе это уже не смешно, потому что... Надо бегать потом за каждой уборщицей, там, за каждой дворником и так, далее, и так далее. Ну и плюс система GPS, значит можно долго смеяться по поводу навешивания GPS на дворников. Значит, ну на дворников бы тоже, кстати, можно было повесить GPS и смотреть, где они в этот момент находят. Потому что я наблюдал картину, когда 10 дворников лежат на лавочке летом и загорают. Вот. Поэтому, конечно, здесь есть смысл. Но, опять же, это работа ихнего руководителя проконтролировать эту работу. Тем не менее, система GPS, навигация решением сессии в других городах принята. Есть такие решения, которыми обязывают коммунальные предприятия установить такие системы на свои транспортные средства. И таким образом можно понять, где находится сейчас транспортное средство.